Ребята, всем привет! Сегодня я на рыбалке в поселке Кумба. Вот, просто пытаемся словить горбушу. Я сейчас это покажу себя. Вот, я привет всем. И вот, сегодня я на рыбалке со своими родителями. Ну, мы пытаемся словить горбушу, хотя и пока нет ничего нового. Ладно, ребята, всем удачи, всем пока.